В это невозможно поверить, но вытяжки также могут быть красиво замаскированы на фоне потолка. Как поступили мы на нашем практически полностью реализованном объекте? Мы сделали черный потолок, черная декоративная штукатурка и сделали красивые встроенные вентиляционные решетки, которые у нас также черного цвета, как и все трековые светильники в данном помещении. А еще больше интересных решений вы найдете, конечно же, у нас в профиле. Следите за нашими дизайн-проектами и подписывайтесь на наш инстаграм.